По мне тоже есть ряд уголовных дел, и сегодня проводилась спецоперация по господину чеку а на самом деле э, я уже готовился, и подобная спецоперация должна была, наверное, проводиться по мне. Вряд ли обо мне есть подобное видео, э, даже если оно некорректно, да, потому что я достаточно обеспеченный человек и э, у меня нет нужды или какой-то необходимости договариваться с кем-то за 100 тысяч гривен или за 600 тысяч гривен, потому что я занимался всю жизнь бизнесом. И у меня достаточно капитала для того, чтобы прокормить себя. Но я хочу сказать немножко о другом. Сегодня все сидящие здесь и стоящие вот в этом зале политики, если даже сидящие эксперты, ну, может быть, за исключением, наверное, господина Шабунина, сегодня все на крючке. Вот сейчас показывали депутатский зал, и вот я посмотрел, как они все улыбались в момент, когда показывали видео, в момент, когда э, совершался весь этот театр. А знаете, почему они улыбались? Они все живут за 5000 гривен. Это театр, это ложь, это вранье. Они не живут за 5 тысяч гривен. Вы не живете за 5 тысяч гривен, э, госпожа из Самопомечи. Вы тоже не живете за 5 тысяч гривен. Может, вы так же как и вы не живете за 5 тысяч гривен. Потому что все, все люди, которые живут у нас в стране, особенно если еще посмотреть их по косвенным признакам, имеют совершенно другие доходы.